Всем привет! И мы на канале Солнечные зайчики. Со мной сейчас Юля. Вот она. И я, собственно, Диана. И сейчас мы будем снимать, как мы знаем друг друга. Ну, Юля сначала будет первая снимать. Сначала первое. Хотя я могу здесь поставить камеру, как бы. Ой, смотри, там котенок на котенка. Да он играет, видишь? Что, положи. Он не... Да, на. Ну что, первое, давай снимай. Не, я уже не хотела. Ну давай, Юль. А получится котенка заберу. Ну блин. Если его наоборот ночь. Ты поставь, а что мы снимаем? Мы снимаем, как мы знаем друга. Я буду говорить какое-то положение, а ты должна говорить, какое именно. Давай? Угу. На, первое снимай. А про что еще? Как мы знаем друг друга? Дальше как именно? Смотри, я буду говорить, какой я человек больше люблю. Ты будешь говорить. Мне это не интересно, я не хочу записывать. Ну, твою, я не хочу. Ну, давай так, не хочу. Тогда ты записываешь, и я говорю. Ладно, давай давай я сначала первое буду снимать. Когда подписчики скажут, это будут, хотят они или нет. А вот тогда я запишу. Не, ну ой. Че какая? Все, я котенка тебе не. Сказать только нет. Ой. Ладно, а куда его ноги, во-первых, делись? Я не знаю. Что, давай снимать. Ты снимаешь. Давай, говори. Получится. Нет, ты Не сначала. знаю. Гай, я тебе говорю. А? Ты говоришь, какой у меня любимый цвет. Я буду угадывать, какой. Говори. Окей, какой у меня любимый цвет? Какие вопросы? Это розовый. А у меня какая стоит цвета любимый? Это розовый, красный. Нет. Не надо говорить нет. Потом ты скажешь. И зокой. Правильно? Нет. И говори, какие именно любишь. Прямо сейчас все Да. ответы? Да. Какие Ты ответы? не отгадала, да? Да. Если ты сказала нет. Розовый, зеленый, голубой. Ну ладно. Теперь ты спрашиваешь, с кем я люблю больше играть. С кем ты любишь больше играть? Нет, с кем я люблю играть. Ну, нет, и ты говоришь. Я люблю больше играть. Нет, ты говоришь. Ты больше любишь играть? Только я. С кем я люблю играть? С кем ты любишь играть больше? Я говорю, вот, не покоряй за мной. Вот, ты говоришь, с кем я люблю играть? Со мной. Юлки, коза, как заговоришь? С кем я люблю играть? С кем я люблю играть? С котяками. Да. Ну вот. Потом ты сама говори. Я больше не буду придумывать. Давай. Поговори с ним пока чакузы. Что как захотелось? Чё, ты совсем уже? Кстати, я тебя видела, когда я шла домой. Я тебя видела. Чё? Чего, Маруся тоже беременна? Нет. Кап.
Капли крови, кап на полу. Я убью свою мать. Ты что там долго стоят и еще Что там? Ну, сейчас. Ты что делаешь? Она как бы, она как бы скупизара, а в рукам она медленно писала. Кто медленно? Котенок. А это черный? Не белый. Это что тикает? Видишь, как белый? Ага. Там Марусь. Где? Марусь, привет. Привет, ага, привет. А какого ты хочешь котенка себе, белого, черного? Тихо. Погоди. Смотрите, белый котенок, погоди. Подожди. Вот его нашла. Ой, как медленно все. Мы скучи на медленность, погоди. Чуть на медленность. Ну, нельзя на медленность включить. Только как? Лайк. Вот играем к тебе. Каким? Мы здесь играем. Играем с крокодилком. Как его. Как его. И он как. Видим. Какой я свой вижу. Ай-яй-яй, уйди. Кап. Что происходит? Не видите? Вон там. Там язык, короче. Чё? Кому? Ну, ты нас ведь одна королева здесь дома. А? Реально? О, королева кошек. Кисарятик будешь? Здесь чего нет?
Ну, пока сюда. Вот. Ну, не ходи. Надо. Сейчас. Где оно само? А, это я. Сколько котенок его хотел. На этом мы будем просто... И на этом мы будем просто подписывайтесь на канал. Тогда ставьте лайки. И на канал Юли. Ага. И всем удачи, всем пока-пока-пока.